Чужие глаза нам ни к чему. Да там всего один старик-то и был. Золото тебе, а люди мои. Дрифжа, я помню уговор. Сначала ворота Киева мне открой. Я свое дело сделал. Горят ваши деревни. Твой брат предатель. Прикуси язык, шрец. На, возьми. Вот мой язык. Что это? Это грамота, посланная Ярополком. В лесу нашли мертвого гонца. С ним эта грамота была. Гонец от Ярополка к Куре. Вождь грозных печенегов Куря, Олега, земли мы с тобою поделили. Настал черед Владимира. На севере, в богатых землях брата, нас ждут меха и золото, которым нет числа. Как снег сойдет, мы двинем наши силы и вместе овладеем новым градом. Князь Киевский, Ярополк. Придется поверить, князь. Решено. Как сойдет лед, иду на Киев. Ярополк! Владимир! Предатель! Защищайся! Брат Олега погубил. Вина моя, но не измена! Струсил! Щенок! Всей власти захотел! Киевом править хочешь! Не бывать этому! Другому все эти смерти понадобились. На, возьми. Ты этого хотел? Нет, брат. Нет. Останови! Что ты сделал, варяг? Не затем ли пришли? Поймешь ли, сколько греха на душу взял. Кровь на моих руках. Что я наделал? Тьма ослепила меня. Тьма и ярость. Князю Владимиру от князя Ярополка. Предатель, жрец в медвежьей шкуре. Он клеветою погубил Олега, а сам к проклятым печенегам переметнулся, чтобы тебя со мной поссорить и вотчиною нашей завладеть. Забудем прошлые обиды, брат. Ведь только вместе мы Русь от печенегов защитим. В Киеве стены крепкие. Возьмем ли? Ворота сами откроются. Не откроет нам Ярополк. Не веришь мне, князь? Богам поверишь. Жду в Киеве тебя, Владимир, с дружиной. Князь Ярополк. Врёшь, княже. И мне, и богам врёшь. Вот она, власть. Не получишь её, Кривжа. И колдовство тебе не поможет. Оборотень! Это тебе за Ярополка! Это за Олега! А вот это за подлый обман! Вот тебе огонь Перуна!